Передаю привет всем, кто думал, что я в адеквате и моя кукуха не съедет к Новому году. Не угадали. Сегодня в 5 вечера я решила, что мне срочно нужно переклеить обои в прихожей. Ну а если я что-то решила, назад пути нет. Когда начала, думала, что оторву хоть пару полос, а дальше буду понемногу вечерами отрывать. Но вошла в азарт и обои сняла все. Был, правда, один нюанс, когда тянула вверху один кусок, он оторвался, и моя рука с размаху соскочила мне кулаком в нос. Вроде перелома нет, но информация неточная. В общем, консервация стройки дома на зиму не сильно помогла. Я, похоже, не сильно умею ничего не делать. Ну, буду, значит, вам ремонт показывать, пока стройки нет.